Ребята, привет! Сейчас начинаем, то есть уже строим печку. Покажу, у нас новый объект. Работаем второй день. Вот наш новый дом. Закончили штукатуры работать. Вот многие спрашивают, на каком этапе строить печку. Я всегда рекомендую, когда штукатурные работы, электрика вот закончилась, остались полы, потолки, тогда проще печку выводить по каким-то отметкам. Вот в проем печной вот так аккуратненько все сделано, и проще тогда будет делать стык печи. Вот наша печка. Это у нас будет каминопечь. Здесь будет дверька побольше, двухсхлебная камера, и вот эта часть поднимется до потолка. С задней стороны печь выходит на две комнаты. Она здесь, одна застенка. Здесь у нас витебского кирпича. Вот. Здесь будет сделано. А этот кирпич у нас керамика, Кёнигстар. Как там он называется, забыл. Марбус кварц. Сантино белый. Вот.